Вас слушаем. всей территории Украины данной специализации. Помимо оборудования, которое позволяет прокладывать работы, без транше... производить работы без способом. способов, на предприятии также имеется оборудование, которое позволяет выполнять работу в сильно ободненных грунтах, как было здесь, в этом самом корпусе, выполнено. То есть оборудование новое. Что хочу сказать, специалисты, специалисты э, на предприятии, которые выполняли эти работы, опыт работы у них присутствует соответствующий. И, э, в общем и целом, я э, доволен тем, как проходил э, опыт выполнения работы в городе. И поэтому вот, в данный момент мне, собственно говоря, удивительно какие-то обвинения в том, что якобы не мы выполняли эти работы, якобы привлекались специалисты водоканала. Что касается этих сведений, якобы я привлечений, то я вам стоит, хочу сказать следующее. Специалисты водоканала, водокомичевого, привлекались, но не в прямой форме, то, что мы какие-то деньги, э, заказывали какие-то работы. Э, э, касательно, вот был объект у нас на, на улице Пролетарской. Да? Э, там большое количество техники и э, представители водоканала присутствовали при выполнении этих работ. Они выполняли часть работ, которая не предусмотрена договором. Почему? Объясню там немножко технические сложности. На момент, когда мы приступали к работам, участок, который нужно было восстановить, не работал. И соответственно, остальная линия была на подкоре. То есть для того, чтобы нам появилась возможность подключиться туда, необходимо было осуществить мероприятие, чтобы осушить этот колоний. То есть вот для этой работы были приглашены специалисты в они, они вообще не входили в договор. Ну, так как это объект водоканала, мы непосредственно с ними постоянно контактировали и как бы самостоятельно там принимать какие-то несогласованные с ними мы не могли. Что касаемо этого вопроса? Ну, самый важный вопрос, я думаю, то, что нас интересовал, да, вот мы обсуждали да, с вами, да, вот, предприятия, регистрации предприятия. Вот такие важные вещи, для нас это очень важно, потому что звучало в э, средствах массовой информации, в частности э, примечательный тудей. Звучала информация, что перечислили деньги, какие-то там... -то зону, АТО, миллионы, сепаратисты, а понимаете, понимаете, вот, понимаете, вот это, это важный вопрос для нас. Эта информация 12. рассчитана на людей, которые не имеют представления вы... о банковской, банковской системе Украины, о налоговой системе Украины. Вы нам расскажите, как для нас это очень важно. Понимаю, понимаете? что казначейство перечитал, мы все понимаем. И, Дело то, зарегистрировано. том, что то, наше предприятие зарегистрировано в городе Волчевской на данный момент. Что касается изначально предприятие было создано и зарегистрировано в городе Харькове. Мы там, где находили, регистрация в городе Харькове была до 2010 года. После 2010 года мы перешли в город Волчевск, так как мы находились. То есть изначально предприятие задумалось для работы по Харьковской области. Потом как бы, сфера деятельности расширилась. мы... Для того, чтобы трудности и вопросы, которые возникали при получении разрешительной документации, в частности, лицензий, дозвелов, то есть необходимо было находиться там, где зарегистрированы или... Где нужно выполнять еще работу? Да, да, да. Понятно. Поэтому мы решили перейти на... На место, там, где, там, где мы находимся по времени. Но некоторые нюансы взаимоотношений с Харьковской налоговой инспекцией, обусловили то, что регистрация нашего предприятия во всех службах в это время, то есть во всех фондах была Алчевская, а обслуживались мы в Харьковской налоговой до 2015 года. Есть соответствующие документы. После, 2000, после 2000, нет, 2014 года, там силу определенных обстоятельств, документы передавались, в момент, когда э, закрылись все государственные органы на территории э, временно оккупированной, э, и они вернулись. И в данный момент, что подтверждено э, перепиской с налоговой инспекцией города Талькова, э, и в частности э, налоговой инспекцией города Старобельская, города э, Лисичанска, в данный момент уже э, четко... Э, Из этих документов видно, где регистрация, где находится, где обслуживается предприятие. Просто, понимаете, сам факт регистрации в вот, Алчевске, как будто это преступник. Ну да, я родился в Алчевске, что меня считаю сейчас каким-то преступником, или сепаратистом, или каким-то террористом. Я нахожусь и живу на территории Украины. Я себя жду на территории Украины. Я работаю на территории Украины. И плачу налоги все на территории Украины. И, я так подозреваю, что какие-то выводы, я не знаю, домыслы о том, что якобы э, речь идет о каком-то финансировании чего-то там, только связаны э, связано с тем, что с местом регистрации я, юридически. Хотя фактически там мы не находимся. Наша база основная находится в Кремчуге, здесь стоит оборудование, и поэтому... И на сегодняшний день? На сегодняшний день. Соответствующие есть договора. Вы нам адрес ставите? ну, в силу сказать, мы адрес не скажем, это я потом дальше скажу. Есть предприятие, у которого э, мы арендуем всю эту технику. Есть, а хозяин этой техники, соответственно, они арендуют э, территорию, на которой он находится. Вот, собственно, в процессе какие-то вопросы. Уважаемые депутаты, члены комиссии, есть вопросы задать представителю компании? А скажите, пожалуйста, а как вы сюда попали вообще? Ничего, фирма Алчевка или как? У нас на предприятии служба менеджмент. понятно. Служба менеджмента. Мы, мы подписаны на э, вестниках державных закупок. И постоянно наши менеджеры мониторят, где и как происходит закупки. Когда мы узнали о том, что здесь проис, про, будут происходить торги, мы запросили соответствующую документацию и решили принимать участие в торговле когда после того, как мы уже начали работу, нас увидели представители и предложили нам договор следующего года. До этого мы по Полтавской области выполняли работу в городе До этого выполняли работу в городе Полтава. Заказчик э, Полтава, это на городе Комсомольск, заказчик УПСИСБАБУ. Э, То есть можно навести справки о том, как мы выполняли работу, то есть тогда мы не являлись сепаратистами и какими-то ну, террористами. Все понятно. А сейчас вдруг стали. Почему? Еще вопросы. Можно члены комиссии? И члену комиссии мы можем дать слово? Я думаю, да, наверное. Спасибо большое. Если не Уважаемый, как вас зовут? Александр, Александр, Александр Ильич. я хотел вам задать вопросы тоже не Городского Совета. Просто ко обратились тоже. Ну, вопрос резонанса. Я тоже сам строительство занимаюсь. Карьера Николай Михайлович. Мы не, раз им перекликали. Много вопросов для города сделали. Поэтому мы за город переживали. Ну, я задаю вам вопрос. Вот. Нам появились на нашем на строительном рынке и сейчас у тебя создания благ каких-то. Но меня интересует как строителя. Я больше 30 лет тоже занимаюсь строительством. Как вот вы организовали поставку материала? Вот я смотрю, накладная у вас 84 гривны, тонна цемента без доставки, с LCF. У вас доставка фундаментные блоки, это которые делают ЖБИ. У нас в городе где-то 6 заводов ЖБИ, которые там понимают. Вы поставляли с LCF

Нужно отделить деятельность строительную от бухгалтерской. Понимаете? У нас на предприятии есть служба менеджеров, которая занимается обеспечением стройки. Поэтому они исследуют рынок. Они э, напрямую взаимодействуют с нашими контрагентами по вопросам... Ну, я там прямо задал вопрос. 84 тонны цемента. 84 тонны цемента. Я думал, что мы подробно не можем... Понять, что это не стоит. Это, это было очень сложно. Было, как, так, ну так мы задаем вопросы по сути. Потому что 2,5 миллиона, а не 2,5 миллиона. Причитель сепаратистам. Вот главный вопрос, в чем заключается. Понимаете? А как работы выполнять, это мы будем разбираться, будут накладные, будут акты выполнения работы, договора и все остальное, будут сопровождения. Мы сделаем э, вывод, э, наша комиссия сделает вывод по данному вопросу. Вот наша задача главная, куда перечислять деньги и сколько. Вот это важный вопрос. А все остальное, я думаю, что мы сложим, тут все умные люди, все умеют считать, экономику смогут посчитать, себестоимость смогут высчитать. Может их не менеджеры занимаются, вот они тут закупали эти материалы. А что они возили, они могли комбинировать возить, например, вместе с трубами. Трубы стоят 300 тысяч, а блок стоит... 200 гривен, загрузили, привезли этот блок. Может быть такое, и себестоимость получилась <coughs> одна. Поэтому давайте мы не будем в это влазить, в эту экономику. Мы разберемся сами, не переживайте. Поэтому я думаю, что тут смысла нет обсуждать это. Ну и вот давайте более важные вопросы обсуждать. Вопрос в том, что заключается деньги. Сколько денег и куда перечислить? Вот это важный вопрос для нас. Уважаемые депутаты, члены комиссии, у кого есть вопросы еще к данному человеку? Представитель этой компании. Бухгалтер компании, вашей компании, да? Нет, Бухгалтер Руссо. Бухгалтер Руссо. Что вы я что, спрашиваю. Мы что? будем Мы это, будем документы. Все, комиссия все, принимает все, решение, это, как бы нам, ну, не было.